В ремонт привезли стиральную машину с непонятным шумом. Посмотрим. Это насос шумит, а это что-то цепляет за барабан. Что-то зацепилось, скорее всего, за тен. Сейчас вытащим тен, посмотрим. Ну вот, сразу же открыл заднюю крышку, вытащил тен. А дело не в тене. Тут все чисто. Не обратил внимания. Что это такое? Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Что это и как сюда попало, непонятно. Буду пробовать ее вытащить. Ну, взял свой любимый инструмент, эндоскоп, чтобы понять, что это такое. А это оказалось что-то типа шайбы. Ну, буду пробовать вытаскивать. С той стороны или с этой еще не решил. Протолкнул его вовнутрь. Вытащил через отверстие тена. Так оказался ключ, точнее полключа. Ну это ладно. Чем теперь заделывать эту пробоину? Ну, буду импровизировать. Вооружившись паяльником и обрезком от бака стиралки индезит, запаял эту пробоину, предварительно хорошо прогрев бак. Думаю, держать будет, но для надежности сверху залью еще небольшим слоем суперклея, посыпав все это содой, как из лайфхака. Думаю, держать будет. Куда оно денется? Спустя некоторое время получилось у меня все вот так. Но это точно держать будет. Осталось только скотчем заклеить. Ну, в общем, собирать сейчас буду все обратно и уже ставить на проверку. Собрал, поставил на проверку. Посторонних шумов не обнаружено. 14 год выпуска. Протечки не обнаружено. Значит, все вышло идеально. Значит, ремонт окончен.